привет! Вы на канале Ассорти от Настены. Сегодня я готовлю простой рецепт печенья. Он состоит из трех видов муки. Рисовой, кукурузной и пшеничной. Рецепт очень простой и очень вкусный. Подключайте ваши рецепты. Смешиваем три вида муки. Рисовую муку, 3 столовые ложки. Кукурузную муку, 3 столовые ложки и пшеничную муку. Где-то 4-5 столовых ложек муки пшеничной. И добавляем пол чайной ложки соды. Все перемешиваем. Сухие ингредиенты перемешали. В отдельной миске смешиваем другие ингредиенты. Одну треть стакана теплой воды. В стакане у меня 200 миллилитров примерно. Пол чайной ложки соли. 5 столовых ложек сахара и растительного масла любого 1 треть стакана. Все перемешиваем. Теперь мы добавляем в жидкость смесь нашей муки и все перемешиваем. Замешиваем тесто. Если тесто в результате будет липнуть к рукам, добавьте любой муки, какой вам захочется. Тесто я вымесила, мне понадобилось добавить только 2 столовые ложки пшеничной муки. Вы, если будете добавлять муку, добавляйте не спеша, по одной ложке. Все, теперь я тесто оставляю минут на 15 вырезаем формочками наше печенье. Выпекаем печенье на 200 градусов до готовности. Печенье испеклось за 12 минут. Аромат стоит неописуемый. Бегом ставьте чайник, пеките печенье и наслаждайтесь этим прекрасным вкусом. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте ваши лайки и до встречи в сети.